Всем привет! В одном из видео я уже вам рассказывал, кажется, это видео называлось «Подготовка автомобиля к зиме». Рассказывал, что нам делать вкратце, если у нас в ходу скрипит резинка лобового стекла. Понятно, она скрипит на каждом автомобиле по своей причине, то есть причин этих немного. Основная причина — это лопанье стоек со временем. В этом, внизу, в нижнем, стоек лобового стекла. То есть трещины дают, в ходу кузов играет, поэтому стойки могут ходить. Но я, как уже говорил, даже на новых автомобилях, где все у нас со стойками в порядке, все равно лобовое стекло на резинке, на неровностях дорожных играет. То есть резинка у нас туда-сюда ходит. Значит, если у нас резинка старая, задубевшая, может она издавать, особенно в мороз, вот такой вот ерзающий звук по металлу неприятный, как бы скрип. Все вы, наверное, знаете. Даже может и новая резинка так скрипеть в мороз. Просто она дубеет сама по себе и скрипит. Значит, что я делаю в данном случае? Стойки у меня тоже проварены, все в порядке. Но, как бы сказать, у меня не сильный этот звук. То есть на нервы сильно не действует. Чуть машина прогревается в салоне, это все как бы пропадает. Но все равно считаю не лишним, беру силиконовую смазку, вот так вот, отвертку обычную, подковыриваю аккуратно резинку, приподнимаю ее в этом месте, веду ее вот так от руки и аккуратно вот так через какое-то расстояние вставляю трубку баллончика и запшикиваю силиконовой смазкой. Пробовал я поначалу это проделывать с ВД-40, но можете и вы попробовать, у кого нету. Спасает она, но на время. Силиконовая смазка как бы дольше эффект имеет. То есть смазывание она дает между кузовом, резинкой. И резинка не так, с какой-то все-таки смазкой, не так трется об металл и таких звуков не издает. Значит, еще скажу по этому поводу, если вы эту процедуру, к примеру, провели, а звук у вас остался, то может быть такой момент, встречался я уже с таким случаем, что сами стойки лопнутые, треснутые. И вот именно этот звук издает не резинка, а металл. То есть металл об металл, туда-сюда, именно в месте трещины. И тоже может издавать звук. Но понятно. И плюс, конечно, еще и резинка такой звук издает. Поэтому, я думаю, не тяжело попробовать вот так, как я сделал. Это мы проходим по верху, по низу проходить не надо. По верху можно пройти и по краям. Ну, по краям даже не сильно, в углу вы тут подорвете резинку, зальете, оно стечет вниз. То есть увидите. Ну и без фанатизма, конечно. Побрызгали, как я показал. Дали постоять, она растечется куда ей надо. И можете ехать смело. То есть этих звуков должно поубавиться, а то и вообще пропасть. Поэтому пробуйте, отписывайтесь в комментариях к видео. Помогло ли вам это, не помогло, что вы делаете в данном случае, тоже отписывайтесь, не стесняйтесь. В группах ВКонтакте пишите комментарии по этому поводу. Группы в Одноклассниках, не забывайте, тоже группа есть в Одноклассниках у нас. Как я говорю, кому где удобней. Стараюсь отвечать на все вопросы, поэтому подписывайтесь на мой канал, Роман Романов, подписывайтесь на канал ВАЗ
2101, 2107 ремонт и обслуживание. Там более тематический канал, более связанный с ремонтом автомобилей. На сегодня все. Всем удачи в ремонтах и всем удачи на дорогах. Пока.